Здравия всем, звать меня Владимир. В этом видео я хотел бы поделиться определенной информацией про устройство каминов. Сейчас мы находимся на одном из наших объектов, где нами был реализован вот такой вот камин в классическом стиле. Это кабинет. Портал здесь выполнен обрамление из шпона дуба. Также обрамление самой топки выполнено из натурального камня, мрамора. Закрыт весь портал у нас огнеупорными плитами, которые были прикручены металлокаркас и склеены между собой. Здесь выведены у нас коммуникации под телевизор. И также сделано усиление под телевизор, под крепление телевизора. На что хотелось бы обратить внимание. Самое основное это, конечно же, дымоход. Дымоход должен быть выполнен из сэндвичей. Это сэндвич-дымоход, они так называются. Внутреннее наполнение должно быть выполнено из базальтовой ваты. Внутренняя стенка самой гильзы, да, по которой как раз у нас идет вся температура, должен быть не менее 1 мм толщиной. Это даст возможность долгой годы эксплуатации вашего камина. И также при проектировании обязательно учтите, чтобы проходы через крышу были сделаны шахтами. Это правильно и это безопасно с точки зрения дальнейшей эксплуатации. Всех благодарю за просмотр. До новых встреч.